добрый праздник-то какой ночью покров, батюшка. Все работы в поле закончены, темнеет рано, свадьбы играют, да гости входят. Просят девки, батюшка покров, покрой землю снежком, а мою голову венцом. А добрый хозяин просит, покров, покров, истопи печь без дров. Ходят на гулянья, на гостевания, да на вечерки. Ох, а парни-то парни с обеда вечерков невест так и высматривают, так и высматривают. А девки-то тоже не бездельничают. Кто придет, кто вышивает, кто одежу подчиняет. Ух, и весело на вечерках. Давайте-ка мы с вами сейчас на такую вечерку и заглянем. На дворе калинушка, рано рассвела, в тину пору матушка меня родила. Девки, а на покрова работать-то грех, да мы и не работаем, так, беседуем. Ох, девки, ко мне курица цыплят во двор привела, боюсь, поди мы не пропали. А ты их под печку. Вот, поглядите, какая красота получается. Руки-то у тебя золотые, какое приданное хорошее. У тебя, небось, и подушки-то пуха лебяжьего. И я почитаю, что закончила. А ко мне Ванька сватов засылал. А ты чего? Ничего, ему дядя отказал. Что? Потеряла, бронил. Бай!